поднявшись по дороге к дачам сильных мира сил, одна из которых находится в объективе, подъехал к первому из оврагов. А может и не первому, это первый, который я лично увидел. То есть к другим у меня доступа не было. Вокруг разнотравья. Все тут разные полевые цветы. Запахи вам, должен сказать, просто помрачительные. А, такими запахами наслаждался и наслаждался горизонт может быть не выдержан потому что я иду смотрю под ноги и вперед а камеру держу просто перед собой вот он вот он этот овраг вот она эта мощь такие такой огромный овраг, среди этой возвышенности, среди этих холмов. Ну, честно говоря, когда едешь по дороге, не ожидаешь, что здесь будет такой глубинный овраг. Причем очень стремительно углубляемый. Почти альпийские пейзажи.